So today we will read verse 22 of Shri Radharasudhanidhi. Radharasudhanidhi, 22 стих. Oh, Shri Radhike, when can I carry your lotus feet that contain a constant great stream of honey nectar that flows from the ocean of love towards the surrendered souls and that are the wealth of Govinda's light upon my head. О Шри Радика, когда же я понесу твои лотосные стопы, которые содержат постоянный великий поток медового нектара, который течет из океана любви обусловленным душам и который является богатством жизни Говинды на своей голове. I'll read it again because it is a long sentence and there's a lot of nectar in there. When can I carry your lotus feet that contain a constant great stream of honey nectar that flows from the ocean of love toward the surrendered souls and that are the wealth of Govinda's life upon my head. Я снова повторю, потому что этот стих очень длинный и очень насыщенный нектаром. О Радика, когда же я понесу твои лотосные стопы, которые содержат постоянный великий поток медового нектара, текущий из океана любви к обусловленным душам, и который является богатством жизни Говинды на своей голове. So here we hear that Srimati Radhika's lotus feet that contain a constant great stream of honey nectar. Здесь мы видим лотосные стопы Радики, которые содержат на себе великий поток медового нектара. And they flow from the ocean of love towards the surrendered souls. И этот поток нектара постоянно течет из океана ее любви к обусловленным душам. And their lotus feet are the wealth of Govinda's life. И также эти стопы — это богатство жизни Говинды. So I like these three attributes that are very important from Srimati Radhika's lotus feet. Мне очень нравятся вот эти три атрибута, компонента, стоп, Радики. Once Gurudev was sharing with us what is the meaning of lotus feet, why lotus feet are always so important. И я сейчас вспоминаю, как Гурудев нам рассказывал, почему лотосные стопы, почему эти стопы настолько важны. Because they contain all the feelings and the moods of the earth. Потому что в стопах содержатся все чувства и эмоции личности. And he says that's why most of the people come and they want blessings from the sadhu. Поэтому те, кто приходят к саду, по большей части они идут за благословением. And usually also sadhu avoid this because they don't want to just give their love and everything to everybody. И, честно говоря, саду это не очень нравится, потому что он не хочет давать эту любовь всем и каждому. But here we hear that Srimati Radhika's lotus feet always carry a flow full of love to the surrendered souls means what is the ocean of love? Her heart, right? So from her heart, there's always a stream of love and that's going through
a lotus feet to the surrendered soul. И смотрите, здесь написано о том, что лотосные стопы содержат в себе этот поток. Но откуда течет этот поток? Он течет из океана любви, который находится, океана любви к обусловленным душам, которые находятся в сердце Радики. Получается, что через сердце этот поток, через стопы несется, да, к предавшимся ей душам. And it's not this ocean or this flow has two attributes here. It is great, and it is a constant flow. It is a big one. It's a big flow, means a lot of love is always flowing from her constantly. И здесь две характеристики этого великого потока. То, что он очень большой, то, что он постоянно течет. And what is the meaning of surrendered souls? И кто такие предавшиеся души? Those who are ready to receive, those who are ready to connect. Предавшиеся души — это те, кто хотят получить, которые хотят этой связи. And these lotus feet are the wealth of Govinda's life. That's meaning Mohan is completely attached to Srimati Radhika's lotus feet. You know this picture that is hanging in Gurudev's room, where Mohan has the lotus feet and he's kissing and crying. И здесь в этом стихе также говорится о том, что эти стопы являются богатством жизни Говинды, и можно вспомнить картину, которая висит в в комнате Гурудева, где изображен Кришна, который держит эти стопы, он их целует, и слезы у него на глазах. Shrimati Radhika's love and her feelings is also Mohan's wealth, is all in all. Любовь Шримати Радики, ее чувства также являются богатством жизни Кришны, Мохана. И это все для него. And here the maid servant, Prabodhananda Sarasvati Thakur, in his Siddhadeha, is praying, when can I carry your lotus feet on my head? И здесь Шипат Прабхадананда Сарасвати в своей Сиддхадехе молятся, когда же я эти стопы смогу нести на своей голове? Means when can I worship your lotus feet? When can I decorate your lotus feet? When can I hold them to my chest? Это означает, когда же я смогу позаботиться о твоих стопах, когда я смогу их украсить, когда я смогу прижать их к своей груди? So this is the mood of Charan Seva. И таково настроение Чарана Севы. Gurudev explains once in a while, again and again, that also one of his services to Srimati Radhika is Charan Seva. И Гурудев вновь и вновь приоткрывает нам свою вечную севу. Его вечная сева — это служение лотосным стопам Радики. What does it mean? Что это значит? He says, when I sit here in my room in the cave of Munga Mandir, then I can see who is coming down the stairs. I always see the lotus feet of the Vaishnavas, and I want to serve them. И он говорил, вот когда я нахожусь в своей пещере, да, в своем подземной, в своей комнате, Мунгер Мандире, и в эту комнату лестница ведет, и мое место находится прямо напротив этой лестницы, и я вижу, когда кто-то заходит, и первым делом, что я вижу, это лотосные стопы вайшнавов, и я каждый раз, видя их, я желаю послужить им. And what is the service? He wants to protect every step
in our bhakti. He wants to help us to do our steps, to advance, to have more feelings, and to do our services. И какого рода служение он хочет этим стопам совершить? Он хочет защитить каждый наш шаг на пути бхакти, напитать нас чувствами и эмоциями для того, чтобы мы могли шагать дальше по этому пути. That is the meaning of charan seva. And of course, it is unlimited varieties how we can help each other, how we can protect each other, how we can inspire each other in our every steps, in the daily and in the whole life, bhakti, in our services to Gurudev, to Srimati Radhika, to all other Vaishnavas. That is the most important and wonderful charan seva. И, конечно, существует так много разных вариантов этой чараны севы, но мы, как садаки, да, как мы можем друг друга вдохновлять, как мы можем друг друга защищать на этом пути, как мы можем совершать эту чараны севу друг другу, как мы можем друг друга вдохновлять на этом пути и поддерживать. Anybody else would like to share on this? Кто-то хочет что-то сказать, может быть, поделиться по этому поводу. It's very fresh understanding about protection of every step. Like Charana Seva in this case. Я сказала, что очень такое свежее понимание новое, на которое можно задуматься, да, медитировать. Вот эта защита, да, каждого шага, забота в каждом шаге на пути, как чарана сева. Может быть, если вопросы есть тоже параллельно, да, пожалуйста, задавайте, если что-то уточнить, сказать, поделиться. Не стесняйтесь. Yes, and this is the today's subject, Sri Radha's Lotus Feet, the wealth of Govinda's life. Название комментария — лотосные стопы Шри Радхи, богатство жизни Говинды. Commentary. Swamini is mad when she rushes out to meet Shyam or Mohan. Swamini становится полностью безумно, когда выбегает на свидание с Моханом. Mad means she forgets herself and every circumstance. She's not worried about what will happen to her feet. She will just run. Что значит, она становится безумной? Это значит, она совсем не заботится о том, что сейчас происходит, откуда она убегает, из каких обстоятельств, что станет с ее стопами, ей абсолютно все равно. This is the quality of her service. She's always eager, and she's never worried, and always she's rushing to see how she can please and how she can meet Mohan. И это неотъемлемое качество севы Радхики, что она всегда абсолютно такая безрассудно жаждет, и ей все равно, да, на все обстоятельства, и единственная ее забота — это оказать служение своему возлюбленному Мохану. And her maidservants feel intolerable distress when they think of how she must be hurting the tender feet on the way. Ее служанки ощущают неописуемое страдание, когда думают о том, как страдают ее нежные стопы на дороге. Just as the gopis were worried about Sri Krishna's feet during the Rasa Lila dance.
подобно тому, как гопи беспокоились о стопах Кришны во время раса-лилы. So Manjari's perspective is always caring, always feeling how they can protect Swamini. И настроение Манджари это всегда забота. Они всегда думают о том, как им защитить свою Свамини. And here we have this comparison that the gopis who are in Gopi Bhav, they want to feel how they can protect Sri Krishna's lotus feet, as we have heard and read in Srimad Bhagavatam 10. И здесь сравниваются, это беспокойство сравнивается с тем, что испытывали гопи, которые беспокоились о стопах Кришны, когда они пели свою гопи-гиту в 10-й песне Шримад Бхагаватам. So we are practicing Manjari Bhav. We follow the lotus feet of the Manjaris and the moods of the Manjaris, and they are in the same way, always and only meditating about the lotus feet of Shrimati Radhika. И мы стараемся следовать, развивать Манджари Бхаву, следовать стопам Манджари. А Манджари, они, их единственная медитация и забота — это только лотосные стопы Шри Радики. And they are worried that Swamini will not hurt her feet. And they feel the, her madness, and they feel her, her rushing mood and her forgetting everything about herself and the way and the obstacles, and they want to protect her. Манджари, они чувствуют ее вот это безумное настроение устремленности. То они чувствуют, что ее не заботят ничего, что она не обращает внимания на то, как и где она бежит, поэтому их настроение защитить, позаботиться о ней и о ее стопах. They have this mindness about Swamini. Swamini, you are mine. And you cannot walk so quickly. Don't rush. I cannot even follow you. Let me follow you. I want to hold you. If you have any obstacles, I will put them out of your way. Let us walk in front of you and behind you. We will clear the path and we will follow you and we will show you the way if you get too crazy also. И Манджари, они обладают очень сильным настроением Свамини, ты моя, да, принадлежности. Они говорят: Свамини, не беги так быстро, потому что я не успеваю за тобой, да, подожди меня, не беги так быстро. Мы хотим быть перед тобой, идти и за тобой для того, чтобы очищать твой путь, чтобы помогать тебе на твоем пути. И убирать все препятствия с твоего пути. Это наша единственная забота и цель. Поэтому, пожалуйста, не беги так сильно. And sometimes, also when Swamini rushes to be on Abhisar, on this preparing meeting and running, she becomes so exhausted that she will also order Manjari, or Manjari will be there, of course, always, because they are her shadow. Please massage my feet, because I just became now so tired. I cannot walk. I cannot run anymore. I was so much rushing, and I lost all my energy. Now, Tulsi Manjari, please massage my feet. And Tulsi Manjari is so happy when she gets this order. И иногда Радика в своем безумии, она выбивается из сил. Тогда она присаживается, и Манджари следует за ней как тени. И она говорит: «О, Туласи, пожалуйста, сделай мне массаж ног, потому что я устала бежать, моим ногам нужен отдых». И тогда Туласи с большой радостью принимается за эту севу. Ее не нужно, да, долго ждать, потому что она всегда рядышком. So like the gopis of the category of normal, or let's say Krishna Dasis, they want to protect Krishna's lotus feet.
So the Radha-dasis have no other meditation than to serve and protect Shrimati Radhika's lotus. И гопи, которые пели эту гопи-гиту, они относятся к другой категории. Можно их так назвать, да, Кришна-даси. А Радха-даси, и они хотели защитить стопы Кришны, да, они пели, что очень острые камни будут на дорожках, и они очень сильно беспокоятся. Но у Радха-даси есть только одна забота — это позаботиться о стопах Радики. So here now comes the Srimad Bhagavatam verse where it is explained how the gopis who love Krishna so much are worried about Shri Krishna's feet during the Rasa Lila. И далее идет стих из Шримад Бхагаватам 10.31.19, где рассказывается о том, гопи поют, да, что мы хотим поместить твои стопы себе на грудь, потому что дорога очень острая и грубые камни. Да, и мы хотим, чтобы твои стопы не испытывали дискомфорт. Oh, dearly beloved one, we carefully place your delicate lotus feet upon our breasts, being very much afraid that they will be hurt while you wander in the forest. Эти гопи поют: «О, дорогой возлюбленный, мы осторожно помещаем твои нежные, деликатные лотосные стопы на нашу грудь, но мы очень боимся того, что они ранят, мы очень боимся того, что они, эти стопы будут поранены, когда ты гуляешь в лесу». Our hearts feel very much pain when we think of how you must hurt your feet while walking over the thorns and pebbles on the forest path. И наши сердца чувствуют очень сильную боль, когда думают о том, как твои стопы могут раниться колючками и острыми камешками на лесных дорогах. Because of their pure and selfless love for Krishna, the gopis are very worried about his comfort and happiness. Therefore, they carefully place this lotus feet upon their breasts. Из-за своей чистой и бескорыстной любви к Кришне гопи очень беспокоятся о его комфорте и счастье, поэтому они осторожно помещают его лотосные стопы на свою грудь. In the same way, the sakis and mandris, who are the leaves and the flowers on the desire vine of love for Krishna, are very concerned about the welfare of Sri Radha, who is the desire vine herself. Подобным образом, саки и манджари, которые являются листьями и цветами на лиане желания любви Кришне, также очень заботятся о благополучии Шри Радхики, которая сама является лианой желания. Shripad, absorbed in his mandri swarup, anxiously says, Radhi, you have forgotten your body in the ecstasy of worshipping Krishna. И Шрипада, погруженный в свою манджари-сварупу, взволнованно говорит: «Ха, Радхи, ты забыла о своем теле в экстазе поклонения Кришне». But we, your poor maidservants, lose our minds when we think of how your feet, that are more tender than Shirisha flowers, may be hurt when you are on the way to meet Mohan. Но мы, твои бедные служанки, сходим с ума, когда думаем о том, как твои стопы, которые более нежны, чем цветы Шириша, будут поранены на твоем пути на свидание с Кришной. So in the same way, we are aspiring
the service of Srimati Radhika, and we have our Gurudev, and we are always worried. Well, where's Gurudev today? Has he come back from Delhi? Is he back in his cave again? Is he safe? Did somebody pack him some nice lunch? Oh, yesterday it was so glorious. We could see how he was having sandwich. And yes. I felt very satisfied to see Gurudev eating the sandwich with the delight and with the gusto. Yes, yes, yes. I also noticed, and yesterday after in the beginning of the class, they put me in a wrong room, translation room. So I translated that about Gurudev, where he's now staying. But devotees, Russian devotees, they didn't hear. And after class, they were like in our Radha Dasim chat, they were like, oh, is Gurudev safe? Where is he now? He's in hospital. What is with him? So they were so anxious. So I repeated that he everything is okay. He's in Delhi. И Суните говорит, что значит, таким же образом и мы, да, вот, по отношению к Гурудеву, мы так же, как Манджари, мы также обеспокоены по каждому поводу, да, что с Гурудевом. Вот вчера он уехал, и все обеспокоились, увидя его, да, в другой обстановке, где он, что с ним, да, позаботились ли о нем, все ли у него хорошо, помогли ли ему собраться, когда он обратно вернется в Мингер-Мандир, в свою эту пещерку. И Суните тоже обратила внимание, как вчера Гурудев во время класса, он так элегантно свой сэндвич кушал, с таким аппетитом, и кормил тоже, подавал все время тем, кто рядом с ним был в комнате, тоже с такой заботой было видно на его лице, и она очень этот момент вчера ну, прочувствовала, прожила. Да, и я сказала о том, что преданные вчера не слышали, как я в начале класса объясняла, переводила, да, где Гурудев, что с ним, когда он вернется, и что потом... В чате Рада Дасим тоже сразу первым делом обеспокоились, все ли в порядке с Гурудевом, где он, когда он вернется. Да, что у нас есть это тоже такое беспокойство за Гурудева, подобные чувства, как у Манджари. Yes, in our practice, in daily life, we always see Guru Manjari, who is in her service to Srimati Radhika. And like this, we also want to make sure that she is happy, if she's taken care of nicely, if she has nice prasad, and if somebody is protecting her. We are very eager to hear this and to see this. Потому что каждый день мы видим служение нашей Гуру Манджари, и нам также не безразлично, приняла ли она прасад. Позаботится ли кто-нибудь о ней, позаботился ли кто-нибудь о ней. Поэтому мы тоже всегда этим очень озабочены, как оно, что с ним. Like the mantras of Srimati Radhika are so eager to make sure that she is fine and that in the worshipping, you know, in her ecstasy of worshipping Mohan, that she will always be safe. That's why they are there, they are their shadows. And they always there to be everything. They want to always make sure that everything is very good and that it will be even more better. They are always making plans for increasing the comfort of Srimati Radhika and the comfort of the divine couple. И Манджари, они тоже, они озабочены тем, чтобы увеличивать комфорт божественной четы, Радхи и Мохана. Они тоже хотят видеть, что Радика во время служения Мохану и ее путешествия, что с ней все в порядке, что она окружена заботой, что она в безопасности. So and as this is a service which is in reciprocation, Guru Manjari and Srimati Radhika also worried always about the small babies. If they have taken nice prasadam, if they have a good place to sleep, if they have everything that is required so they can do their service. It's a reciprocation, and that is the beauty of spiritual relationships. И особенность духовных отношений такова, что они построены на вот этой
на ответных чувствах. Это не в одну сторону беспокойство и желание заботы Севы, но и Радхика, и Гуру Манджари, они всегда обеспокоены нашим состоянием, насколько нам хорошо, комфортно. Приняли ли мы просад, да, всегда Гуру Дев будет спрашивать, все ли в порядке, потому что духовные отношения, они всегда в обе стороны. And this anxiety is a like a loving care that wants to make sure that everything is soft and smooth on your path. Are you going nicely to Delhi? Who is driving you? Is it not too hot for you? Oh yes, cover yourself nicely in your chadar when the AC is getting too cold. And you have a warm socks. Like this, this is actually the mood of the Manjaris, always looking for Guru Manjari, who is serving Srimati Radhe. И вот это настроение обеспокоенности — это один из атрибутов любви. Вот это постоянная концентрация на заботе об объекте своей любви, постоянная проверка, насколько все хорошо, комфортно. И мы стараемся тоже заботливо относиться к нашему Гурудеву, к нашей Гуру Манджари, которая, мы знаем, каждый день занята служением непосредственно Радике, поэтому преданные спрашивают Гурудева, как вы добрались до Дели, кто вез, не было ли вам слишком жарко во время пути, в комнате с кондиционером не было ли холодно, был ли теплый чадр, чтобы накинуть на себя, взяли ли вы с собой теплые носки, то есть все эти вопросы — это желание комфорта, да, это элемент Манджари Бавы, который всегда жаждет вот этой опеки, заботы о объекте любви. So like this we develop our feelings with each other in the mood of the Stasi Bhav that is caring and sharing and loving and protecting. Поэтому настроение Рададаси не бывает без настроения любви, желания поделиться, защитить, позаботиться. And this is a natural flow of affection. Это очень естественный поток любви. And it's reversing our desire to be always in the center of attention of our mind and our sense. Sorry, I was like out for a second. This mood, if we develop these feelings, it is reversing our desire in the ego consciousness to always put ourselves in the center of attention and the sense. И это очень важно, когда мы находимся в настроении заботы, любви, всегда думая о ком-то, да, это характеристика Манджари Бавы, то это полностью противоположно как раз концепции эго, которая ставит себя в центр и свой комфорт, и свое место, да, то есть все, когда крутится вокруг меня. It's a spiritual medicine for the ego-centered feelings and thoughts that we all know. Usually we only think about ourselves and maybe how I can be comfortable and how I can fill my belly. This is our habit, right? How I look good and how I feel good. But now in our spiritual practices, we are transferring it. We are thinking how my Vaishnavas are feeling good. How can I make my Vaishnavas more comfortable? How can I make Guru Manjari more comfortable? And how can I always meditate that I aspire to make Srimati Radhika more comfortable in her service to Mohan?
И вот это настроение Манджари Бавы, когда мы заботимся о других, оно является таким духовным лекарством от эгоизма, который присущ нам всем, потому что это наша привычка с давних-давних времен, когда мы, отождествляя себя с этим телом, мы всегда ставим это тело и комфорт его в центр, да, насколько мне хорошо, комфортно, насколько я сытый, благополучный, красивый. И на второй план уходят отношения с другими, но находясь вот в этой линии, находясь в этом настроении, мы естественным образом как бы себя переучиваем, да, и ставим в центр потребности других, заботу о других, заботу прежде всего о Радике, о ее комфорте. So maybe somebody else would like to share on this. Is Ranga Sundara here today? I didn't check yet. Did you see Govinda Mohini? Actually, no, I didn't see yet. Maybe he's here. I think not. I have a question. Because when I was spaced out, actually someone thought came to my mind to ask a question. Here in this verse, it's like, you know, it is saying that this great stream of nectar is flowing from the ocean of love to conditioned souls. And for me, it's like how in spiritual realm, during the Abhisar, how to say, here it is mentioned conditioned souls. It means like, you know, all spiritual and some conditioned. So it's something is inside, something very deep. Because yesterday in Namahata, one devotee, he was speaking about Krishna, how he is playing with gopis, and he is not so bothered about us. He's not hearing us like this he was saying. So it seems like in the divine realm, there is no such a, how to say, no such a mood, such concern about conditioned souls. They вопрос. Yes. Я пытаюсь его сформулировать просто. Вот чтобы Санити поняла. So can you catch the idea? Because I cannot maybe so yes, clearly. I can understand, because this is the same question that is answered in Hidden Parts of Devotion. In Raghavatma Chandrika, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur is also answering these questions, that they are always in divine play, how they worry about us. That is our concern, right? Here I would like to speak about Radhika. Why? Here it is mentioned that her concern about conditioned souls when she is during this Abhisar, Lila. How it is connected? Because, yes, in Hidden Path of Devotion, I can remember what Gurudev was saying, that Krishna, he is like at the same time, he is aware and he is not aware like this. But here's about Radhika is saying, and in connection with her Abhisara Lila, with this her steps, and suddenly conditioned soul mentioned, and her love towards conditioned soul, not to her maid servants, not to her like this close circle of her manjaris, but to conditioned souls who are not manjaris yet. So yes, this is the question. A good question. Let me please translate the verse to the commentary. In the verse, there is no mentioning of Abhisa. In the commentary, Ananda Das Babaji Maharaj is mentioning Abhisa because he is starting his commentary like this. Sorry, Suniti, let me please translate, because Radha Govinda, he already said to me that too much talking. Я просто, я прошу прощения, я пыталась сформулировать так, чтобы была понятна мысль, и вот сама как бы ее нащупывала эту мысль. А вопрос у меня был такой, почему в этом стихе, когда вроде говорится, да, про Лилу, да, что это... Здесь вот потом я в комментарии увидела, что свидание, да, какая-то лила, почему здесь упоминаются именно обусловленные души, да, в связи с лотосными стопами. Вроде как
уместнее здесь было бы там про манджари, да, про ближний круг уже тех, кто участвует в лиле. Но здесь говорится про обусловленные души, которые даже, может быть, еще манджари не стали или даже не хотят стать, становиться ими. Вот почему здесь так? Да, и дальше Сунити вспомнила, что подобный вопрос, я рассказала, что вчера на Намахате был, подобное было обсуждение, что когда в нити лили находятся Радха и Кришна, ну, когда они совершают лилу, они, ну, как бы не особо помнят, да, они о нас, да, они не должны, потому что, чтобы их настроение не нарушилось. И Сунити тогда сказала, что да, в «Сокровенном пути преданности» в книге был такой вопрос от одного махараджа, и там ответ был, да, Гурудев говорил, что одновременно Кришна он может и знать, и не знать, да, что происходит. Но здесь интересно именно по поводу Радики, почему в этом стихе речь об обусловленных душах, то есть тех, кто еще даже, может быть, не в своей стае бави, то есть почему о них речь. Вот такой был вопрос. Yes, so if we look at the verse closely, it is not about Abhisar. It is, when can I put your feet, which are a stream of mercy to the conditioned souls and also the wealth of Govinda, when can I put them on my head? It's a prayer for shelter of Shrimati Radhika's lotus. И я сказала, что речь об Абхисаре, но Сунити говорит, нет, если мы дальше почитаем, то здесь только в самом начале это упоминается, но на самом деле этот стих посвящен желанию принять прибежище у Радхики, то есть поместить ее стопы, которые все для Говинды, которые источник, да, вот этого нектара для обусловленных душ, поместить их на свою голову. Ачила Анантадас Бабаджи Махарадж is starting his commentary with giving the inspirations how the Manjaris feel when Swamini is rushing out on Abhisar because they are concerned. Но Шрила Анантадас Бабаджи Махарадж, он в самом начале дает как вдохновение, как чтобы показать это настроение заботы Манджари, он дает немножко, напоминает нам о лиле Абхисара. So the maidservants always worried about Shrimati Radhika's lotus feet, just like the gopis are worried about Krishna's lotus feet. That is the point. И он сравнивает вот эту озабоченность комфортом лотосных стоп Радики той же озабоченностью комфортом стоп Кришны, которую испытывают саки. And Shripad Prabhudananda Saraswati Thakur, who is also tasting manjari bhav here, is sharing this desire. So we can also develop these desires by meditating on the desires of those who are already dasis. Здесь приводятся эти стихи, да, и это сравнение для того, чтобы мы тоже развили в себе это желание, которое уже есть у настоящих даси, да, чтобы мы также захотели. But at the same time, it is always true that the mercy for all conditioned souls is constantly flowing. It's always flowing. Но также является истиной то, что милость к обусловленным душам, она всегда доступна и она всегда течет. And that's why we are reading this, so we can also pray for this mercy that we may serve Shrimati Radhika's lotus feet. And we start by serving the Vaishnava's lotus feet, by serving Guru Manjari's. И здесь содержится такое вдохновение на молитву о том, чтобы обрести служение лотосным стопам Радики. Но здесь, в своей обусловленности, мы можем начать с служения лотосным стопам Вайшнав и Гурудева, Гуру Манджари. And what is the meaning to carry them on my head in our sadaka deha? И что значит нести эти стопы на своей голове, когда мы находимся в нашей садакадехе? It means that in every breath that I take, in every step that I do, let me remember you.
И что значит нести эти лотосные стопы у себя на голове, когда я нахожусь в садакадехе? Это значит, что каждый шаг, который я делаю, и каждый вздох, который я произвожу, я хочу помнить о тебе. Let me always feel that I want to serve you, I want to connect to you, and I want to feel myself as your servant. Even now in the Sadakadeha, and let me always feel in this way that I want to connect, I want to be one with the desire of all the Dasis who are serving you already. Let us not forget who we are. И даже будучи обусловленным, будучи еще в садакадехе, на пути, на этом пути, я хочу всегда помнить, стараться помнить о тебе и соединить свои желания с желаниями тех, кто уже служит тебе, с твоими совершенными служанками. И я не хочу о тебе не забывать ни на минуту. And that is when I always see your lotus feet. I will always remember I am Dasi. I am here to serve. And I want to see you everywhere, my Swami. You are in every living entity. You are in every tree. You are in every animal. I want to be a servant of your love that is actually meant to please Mohan. But here in this world, I also see your love everywhere. Wherever I go, I just want to see you. И находясь в этом мире, я хочу везде видеть тебя, в каждом дереве, в каждой личности, в каждом животном, в каждом проявлении ты находишься. Поэтому, видя твои стопы, я всегда вспоминаю, что я твоя служанка, я хочу служить тебе, хочу помнить тебя всегда. И даже в этом мире материальном везде есть твое проявление. Куда бы я ни посмотрела, я хочу видеть тебя и служить тебе. And this is the great gift when we are reading this verse and meditating and connecting like we are doing right now, that Shripad, this Kinkari who is praying this, is giving also blessings to us that connect yourself, remember the lotus feet, and know that there is a constant stream of love towards you. You're not alone. Jai. Этот стих — это уже нам очень большая помощь, потому что, читая его, мы словно слышим послание Манджари. Медитируйте на стопы Радики, соединяйтесь с ней, чувствуйте эту связь всегда, потому что здесь, в этом стихе, говорится, что вы никогда не бываете одни. Радика всегда ее океан, ее поток, нектара течет из океана любви к обусловленным душам, поэтому вы никогда не можете быть одни, остаться одни. So when we are receiving this mercy, we are receiving it first of all from the Dasis. The Dasis are the connecting powerhouses to Srimati Radhika's mercy flow of love. Поэтому милость Радики мы получаем через ее даси. Эти даси, как вот это звено, подпитывающее нас, питаясь любовью от нее, они подпитывают нас. That's why now when Lord Chaitanya Mahaprabhu came, he is coming with his entourage, with his dasis, because this is the first time only it happens in one day of Brahma, of this whole creation, that Srimati Radhika is coming together with Krishna, and she is even more prominent than him because she is the most merciful. И посмотрите, именно сейчас, в один день Брахмы, так редко, нам так повезло, что пришел Господь Чайтанья, он пришел со всеми своими спутниками. И почему этот приход настолько славен? Потому что это совместное воплощение Рады Кришны, но Радхи в нем больше, потому что она является в наибольшей степени милостивой. And the Dasis have also come. They have reminded us how to connect, what to feel.
Они помогают нам ощутить эту связь, они делятся с нами чувствами. And our Gurudev is here. He is also Dasi, always flowing in this merciful flow of love, like Srimati Radhika. The more we connect, the more we get connected and have the same feelings of love and mercy for each other. И Гурудев, он тоже является Даси, и он пришел сюда помогать нам. И мы должны чувствовать эту любовь и милость также по отношению друг к другу, чувствуя ее от Гурудев, который находится постоянно в этой любви, в потоке любви Радики. Мы должны также чувствовать эту любовь и делиться ею друг с другом. So we have always these two perspectives that are also flowing together. The mercy is here now. We are living in this mercy. We are connecting to this mercy, and also we have the you know, in our Siddha aspirations, we want to serve there where Srimati Radhika is now. It is an ongoing reality, and it becomes, at one point it becomes one, and that we can feel also in the presence of our Gurudev. Таким образом, мы должны сочетать две эти перспективы, да, одну духовную и вторую, то, что здесь, в этой материальной реальности происходит. Этот поток любви, который течет там, благодаря Гурудеву мы должны к нему прикасаться. И здесь, в этом мире, мы должны также вести себя друг с другом очень заботливо. И для того, чтобы эти две реальности, они соединились. These two realities, they meet in our daily desire for bhajan. И эти две реальности соединяются в нашем ежедневном желании совершать бхаджан. We are doing all activities and we want to feel the connection between now what is happening here in my sadhaka daya and also what is happening now in Srimati Radhika's abhisar. When she goes to Rush, how can I serve her at that point, in that consciousness? At the same time, how can I have this eagerness that she has also in her service, in my service for her, for Gurudev, for Vaishnavas? И каждый день эти две реальности соединяются в одну, когда мы занимаемся бхаджаном. То есть мы что-то испытываем в нашем теле садаке, делая наше каждодневное какие-то дела, да, и практику. И в то же время мы памятуем о высшей реальности, о духовной реальности, где Радика находится в этом потоке любви, и у нее что-то совершается, да, и мы медитируем на этом, мы думаем о ее играх таким образом. А здесь, в материальном мире, мы, медитируя на эти чувства, тоже пытаемся служить и вайшнавам, и Гурудеву, также распространяя эти чувства здесь. Then there's no more separation. Then there comes the unity or the one feeling in this loving service. And we can speak. We speak to Gurudev. Please help me, Gurudev. How can I again today? It's a new day now here in Germany, at least. The day just begins. How can again I connect in this consciousness that we are always, forever now we are connected in our service to Srimati Radhika? И каждый новый день можно начинать с молитвы Гурудеву. Гурудев, пожалуйста, помоги мне в этот новый день осознать, что мы все связаны желанием служения Радике. And then the stream of this nectar love is flowing and we will feel it. We will feel more guided, we will feel more connected. We are not afraid that there's maybe something missing, because the flow is very much alive then. И тогда, если мы будем в таком настроении, мы почувствуем, что этот поток, он будет на нас каждый день нисходить, да? Что он оживит все, что мы будем
делать в течение дня. Okay. Yes, okay, thank you. I feel it's like breathing. For me, it is breathing. And sometimes it's like I hold my breath, and then when I hold my breath, then you will suffocate, right? When you don't feel the connection, you feel like, what's happening? And then you need to breathe again. You have to connect, and you have to endeavor to feel the connection and pray for the mercy to feel it again if it gets lost. Mm. И Суните говорит, что для меня это как дыхание, как процесс дыхания, ощущать эту связь. И когда ты вдруг на какой-то период перестаешь ощущать эту связь, этот поток милости, то это подобно удушью, да, когда мы не можем вздохнуть, когда мы как бы себя, да, обрубаем от деятельности, да, вот как дыхание, да, когда прерывается, это что-то неестественное, и тогда молитва и какое-то усилие нужно совершить для того, чтобы восстановить этот поток, чтобы снова войти в него. How can a loving maidservant tolerate the thought of any pain being felt by the tender lotus feet of Shrimati? Как может любящая служанка вытерпеть даже мысль, какой бы то ни было боли, причиняемой нежным стопам Шримати Радики? She says, Shri Radhike, place these lotus feet on my head. Эта служанка говорит: «О, Радика, помести эти лотосные стопы на мою голову». Don't place them on the hard ground of Raj. Не ставь их на твердую землю в Раджа. I will carry these feet that are millions of times dearer to me than my own life on my head and bring you to your beloved Shyamasundara Mohan. Я буду нести эти стопы, которые для меня в миллионы раз дороже собственной жизни на своей голове, и принесу тебя к твоему возлюбленному, к Шьямасундару, к Муха. That is the full manifestation of myness. This myness becomes pagal. Посмотрите, что здесь описывается. Вот это безумное чувство, что ты моя, безумное чувство принадлежности, что Радика, ты моя, и она доходит, это настроение, до полного безумия, до пагал. The maid servant, the Dasi says, walk on my head. I don't want you to walk on the ground where there's many stones and many thorns and maybe some snakes and whatever can be dangerous for you. I will put every step you can put on my head. This is crazy, right? Посмотрите, Манджари, кажется, полностью обезумела. Она говорит: Радика, ступай по моей голове, потому что ей мысль о том, что Радика в темноте может наступить на колючку или встретить змею или какой-то острый камешек, ей попадется под стопы, для нее настолько нестерпимо, что она в полном безумии готова ее нести на своей голове, да, эти стопы. And she says, can you imagine, like a small maidservant, she's like a baby, no? And then she says, oh, I will carry you, put your feet here on my head, I will carry you like a water pot to the Yamuna, I will bring you to your Mohan. Don't worry, Swami. Можете представить степень этого безумия, когда эта маленькая девочка, эта юная служанка говорит: я помещу тебя как горшок воды на свою голову и отнесу тебя к твоему возлюбленному. These are the feelings that the Manjari have, and Swamini is reciprocating. She feels their feelings.
И это чувство, которое испытывают служанки Радики, а Радика полностью отвечает им, потому что она чувствует их любовь и заботу, и она отвечает им взаимностью. And as she is feeling this unlimited love and surrender of her dasis, this honey, this nectar of her heart is melting and flowing through her lotus feet into their heart. It's like an ongoing, you know, never-ending stream of exchanging love. Посмотрите, как прекрасно это похоже на никогда не заканчивающийся вечный вот этот круговорот нектара, любви, обмена между Радикой и между служанками, потому что любовь служанок топит сердце Радики, оно растапливается и стекает, да, из сердца в ее стопы, затем служанки получают этот нектар и снова испытывают к ней такие чувства, и, в общем, это вечный обмен, который никогда не заканчивается. This is just like this lying aid, you know, this lying aid? It is like eternity. The sign for eternity. Мне это напомнило этот обмен, как восьмерка, да, перевернутая, которая знак бесконечности рисуется. The maidservants eternally want to give the whole bodies in the service of Shrimati. Потому что служанки, они вечно готовы предоставить все свое тело для служения Радике. And Shrimati Radhika eternally is melting and feeling so happy and so much supported in all of her conditions that she has with the help of her dasi. А Радика, она вечно тает, ее сердце тает от этой, от ощущения их любви, и она настолько благодарна и счастлива, что они поддерживают ее в любом ее настроении, в любой ее деятельности. And here in this world we are also trying to connect to this eternal exchange of love. And we have the lotus feet of our Vaishnavas, we have the lotus feet of Gurudev, of Radha Mohan, who have manifested their love here and who have built a kunj for us here, and they are inviting us, come here to the kunj and take part in this eternal loving exchange. Даже здесь, в материальном мире, мы можем прикоснуться к этому вечному обмену любовью. У нас здесь проявлен, по милости Радики, проявлен наш Гурудев, проявлены Вайшнавы, которым мы можем служить и обмениваться с ними этой любовью. Здесь для нас Гурудев построил кунжу, и он приглашает всех в эту кунжу для того, чтобы ощутить эти божественные, да, как красоту вот этого божественного обмена любовью уже здесь. Раде. Beautiful, sweet, crazy. There is an unbroken stream of honey nectar flowing from the ocean of pure selfless love that are these lotus feet toward the surrendered souls that are practicing the Manjari Bhav Upasana. Чай. Неиссякаемый поток медового нектара течет из океана чистой и бескорыстной любви, которым являются эти стопы, к предавшимся преданным, которые практикуют Манджари Бхава Упасану. Yes, this is the flow of love and the flow of this unbroken stream of mercy, which can always be connected. This is our daily sadhana, how to connect to this. Этот поток, да, как здесь описано, медовый нектар из океана чистой бескорыстной любви, он доступен всегда, и он течет. Но наша забота каждый день восстанавливать связь. Самое главное — это связь, которая должна быть каждый день
установлена с этим потоком. And if I feel I'm not connected, then I cry to get this help so that I can feel again connected. I cry for this desire to be more connected or to feel again connected. Whenever the you know, ups and downs come, the ping-pongs happen. И когда случается этот пинг-понг, да, материальный, наши взлеты и падения, то если я вдруг не чувствую этой связи, я должен плакать и молиться о том, чтобы эта связь восстановилась, потому что это милость, и она всегда присутствует. И нам нужно только восстановить связь. And it does not even need a long. Does not need to be long. I have one sign in my room. It says, the mind, the chariot of the mind can travel to Vrindavan within seconds, milliseconds. И на это не нужно много времени. У меня в моей комнате висит постер с такими словами, что на колеснице ума мы меньше, чем за секунду можем путешествовать во Вриндаван, приехать во Вриндаван духовно. Now today we have the chance, we can celebrate some separation feelings. It was good if we are missing so much today. He is somewhere giving his mercy and his love to some other souls, which is also very beautiful. И сегодня на этом утреннем классе это как урок для нас, да, это возможность почувствовать разлуку. Какой праздник разлуки устроить, потому что сейчас, когда Гурудев дарит свою милость где-то другим душам, мы ощущаем разлуку, да, что он не с нами находится сегодня утром. And in our hearts we cherish these feelings, how he is blessing those who can have his association now. And we also feel that he is thinking of us. He is thinking, oh my God, I miss the Russian Zoom. Oh my God, I'm so sorry. I think about my Govinda Mohini, about my Ramani Priya, about my all devotees who are now eager to listen, and I miss them. You can bet that Gurudev is also feeling like this right now. И в то же время, когда мы чувствуем эту разлуку с Гурудевом, мы думаем о нем, где он, как он тоже сегодня утром, даря милость другим душам и свое общение, он думает, как же мой русский Zoom, почему же я сегодня не смог присутствовать, я сожалею, да я так скучаю по русским преданным, и мне тоже очень жаль, что... То есть он о нас тоже думает, и он... Несомненно, в эти моменты он нас вспоминает тоже. То есть не только мы испытываем разлуку с ним, но и он с нами. And we are feeling, oh, Gurudev, who's taking care of you now? You are in the big city of Delhi, and we hope that pretty soon you will be in Vrindavan again in your beautiful Bhajan Kutir and then need the lotus feet of Shrimati, of Radha Mohan. А мы думаем, о, Гурудев, кто же позаботится о тебе в этом большом городе, в этом Дели, когда же ты уже из этого мегаполиса приедешь обратно в свой Вриндаван, в свою пещерку Баджан Кутир и снова будешь находиться возле лотосных стоп Радхи Мохана. О, Гурудев, we are your dasis, aspiring to always be in your service and always thinking of you, how you are, if you're journey is going nicely. Please put your feet, your lotus feet on our heads. We want to carry you to Delhi and back to Vrindavan. И мы можем думать так, да, о, Гурудев, нам также нестерпимо, что ты испытываешь дискомфорт от этого путешествия, поэтому мы хотим поместить твои стопы себе на голову и пронести тебя из Дели обратно во Вриндаван или туда и обратно, потому что мы очень любим тебя, и нам нестерпимо знать, что ты можешь испытывать дискомфорт от дороги, от дальней дороги. Oh, Gurudev, today, this morning, we are missing you so much. But maybe in a few hours, when the Croatian Zoom is coming,
Maybe you will give us your darshan again. Maybe you will be back in Vrindavan by then. We will be coming running. We will be running to have your darshan, Guru. О, Гурудев, возможно, мы увидим тебя через несколько часов, когда наступит время для хорватского зума, и тогда мы кинемся буквально, чтобы увидеть, будешь ли ты присутствовать или появишься ли ты. Мы просто кинемся, да, оторвемся от всех дел и побежим на даршан к тебе, потому что мы очень уже скучаем и хотим поскорее тебя увидеть. Like this, we develop feelings in the relation, and for sure, Gurudev will reciprocate. He is also in our hearts and thinking of our, you know, well-being, and at the same time serving other souls right now. And we are happy that they can be so happy that our Gurudev has left his bhajan kutya, which he doesn't. He really does this. He really wants to leave Vrindavan. But like he said yesterday jokingly, I'm testing myself if how it feels if I have separation feelings. Ну, Гурудев очень редко покидает свою комнату, да, свой Вриндаван. И это решение поехать в Дели, оно действительно было таким серьезно, мы, как Гурудев вчера шутя говорил, это я себя решил протестировать, буду ли я скучать по Вриндавану, то есть что я буду ощущать в разлуке. And we can also feel that, oh, Shridaji, oh, dear Bhaya, are you taking nicely care of Gurudev? Is he very hungry today? I hope you will drive him back safely. And I'm sure that Shama Priya and Rasa Lila have prepared the room nicely, as they always do. И мы волнуемся, да, говорим, о, Шридар, Бая, хорошо ли ты позаботился о Гурудеве, не забыл ли ты дать ему просад, безопасно ли ты его довезешь домой, а Шьяма Прия рассолила, подготовите ли вы хорошо его комнату, как всегда, да, чтобы Гурудев вернулся, ему было комфортно. Although maybe it was a short separation. It seemed like ages. Несмотря что разлука была такой недолгой, но нам кажется, что она очень долго длилась, как будто бы годами. How can we miss you? And how can we again come together? And I remember always when we see each Gurudev again after a long time, then or a short time. Then it is like a meeting after a long time, because the feelings are there anyway. И я вспоминаю, что мы когда встречаемся с Гурудевом после долгой разлуки, да, это чувство, ну, наконец встреча произошла. Но даже когда мы не видим его небольшое количество времени, все равно такое ощущение, что очень долго не виделись. Это все из-за того, что присутствует чувство и связь. Like this, we can increase our feelings, and when our Zoom meeting is over, then we think, "Oh, has Gurudev come back to Vrindavan now? And what is happening now?" And I will see in a few hours. Maybe I know more. И мы сейчас, когда закончится этот Zoom, мы все равно будем думать, а успеет ли Гурудев ко второму Zoom? Увидим ли мы его сегодня или нет? Где он сейчас, едет ли он или еще не выехал. То есть мы будем об этом думать всегда, пока его не увидим. Good. Anybody else want to share? Now I speak too much today, this morning, I feel. И Сунити говорит, что я, говорит, сегодня что-то разговорилась, может быть, кто-то хочет что-то сказать, добавить или спросить, какой-то вопрос задать. Oh my God, you are there! So beautiful. Why don't you share anything? I'm just relishing, and now we feel our separation has increased with Gurudev. You shared so nicely. My God. Гопинат говорит, что мы были здесь, да, мы слушали. Сунити очень удивилась. И он, Гопинат говорит, мы, слушая тебя, даже еще больше разлуку с Гурудевом почувствовали.
Now we eagerly want to call him immediately and know where he is, what is going on. И мы теперь очень сильно захотели прямо сейчас взять трубку и позвонить ему, спросить, что с ним происходит. If he still remembers us. Yes, Gopinath. Share something, please. Yeah, just a little bit. You inspired me, so I want to say something. Пожалуйста, Суните говорит, пожалуйста, Гопинат, поделись чем-нибудь. И он говорит, да, хорошо, ты меня очень вдохновила. When listening to Suniti Didi, how she was explaining the feelings the Dasis have for Gurudev, for Guru Manjari, right? И слушая, как сейчас Суниti Didi рассказывала, делилась теми чувствами, которые испытывают слуги Гурудеву. In the Sadak Deha, she's describing, where is he? Did he wake up, you know, did he have his breakfast, and is he too cold, you know, is somebody taking care, all these feelings, you know, this can only come if we have an intimate close relationship, right? Right, right. И когда могут возникнуть эти чувства, да, проснулся, хорошо ли он спал, был ли у него завтрак, не холодно ли Гурудеву? Откуда такие? Когда могут взяться такие чувства? Только от очень близко развитых отношений. So as dasis, it's our nature to have an intimate relationship with each other. И как даси, мы просто обязаны иметь такие близкие, заботливые отношения друг с другом. Otherwise, how can we serve Radharani in the intimate pastimes? How can we serve Guru Manjari when she's doing intimate seva? How can we be there if we are not, have no connection to our Gurudev, right? И если мы не будем иметь таких близких связей друг с другом, заботливых, как мы сможем служить все вместе Гурудеву, нашему Гуру Манджари, когда он будет заботиться о Радике, совершать такую близкую севу Радике? When I was listening to Suniti Didi, who is actually sitting thousands of kilometers away from Vrindavan, right? Когда я слушал Суниti, который сейчас находится в Германии за тысячи километров от Вриндавана. But how close she is in feelings with Gurudev, how intimate she is in feelings with Gurudev. Но насколько ее чувства близки, насколько она близка к Гурудеву, насколько ее чувства погружены в него. Then I was checking myself, who is living just 20 meters away from Gurudev every day. Я мог, имел шанс проверить себя, который живет всего в 20 метрах от Гурудева каждый день. And I was listening to her, I was checking my feelings. Do I miss him that much? You know, am I thinking of him? Like, is he already on the way back? Or am I a little relaxing today and feeling okay? Я мог проверить себя, думаю ли я с беспокойством, как Гурудев сейчас, выехал он или нет, все ли с ним хорошо. Я мог проверить, беспокоюсь ли я, либо я более расслаблен, как-то не думаю об этом. So then I understood today that real closeness, real intimacy, real connection can happen there also in a, if you're physically distant, the real connection is from inside to inside, from heart to heart, from soul to soul, right? И я осознал, что вот эта истинная связь, она может проявиться как раз лучше на расстоянии, вот эта связь из сердца в сердце, из души в душе. Physically we might be far away from Gurudev, but if our heart is connected to him, if we connect to his, we charge ourselves with him, then there's never a split second of separation from Gurudev. Если мы даже находимся физически очень далеко, но наше сердце подключено, да, к нему, как к розетке, то тогда даже ни на малейшую секунду мы не будем чувствовать разлуки с ним. I'm very thankful to Suniti Didi and to all the devotees that, you know, that we have still this, you know, we can create these feelings of togetherness, of intimacy, you know, and I'm really very, it was very touching and
Thank you for that. And sorry. Я очень благодарен Суните за сегодняшний класс, как она создала вот это чувство, да, близости, как она нас сплотила сегодня, что мы могли почувствовать всех и все друг с другом едиными и соединиться с Гурудевом в своих мыслях. And one last thing came to my vision when I was listening to Didi and to the sharing was when in Vilapkusumanjali in the first verse Rupa Manjari sees through the bowers how the divine couple is engaging in loving playfulness, and she remembers her Tulsi Manjari, right? И сегодняшняя вот эта наша sharing, да, обмен, он напомнил мне первый стих Вилапа Кусуманджали, когда служанка смотрит через щелки в кунже и видит любовные игры Радхики и Кришны и вспоминает своей подруге. And she starts running to look for Tulsi. At the same time, Tulsi in the forest is feeling the same thing. Where is my Guru Manjari? Where is Rupa Manjari? And she also starts running towards her. Right? И Рупа Манджари, она, оторвавшись, да, от этого удивительного зрелища, она думает, моя подруга Туласи должна тоже увидеть это, и она бросается искать ее. И в это же время Туласи где-то в лесу, совершая свою севу, она думает о своей подруге, о своей гуру Манджари, и она также устремляется к ней навстречу. And then they meet, you know, in the middle of the pathway, and their hearts are both excited. They want to share now what happened in this time of separation when they were both not together, right? И они встречаются на середине пути, по пути друг к другу, и они настолько взволнованы, встретив друг друга, их сердца переполнены тем, что они хотят, чем они хотят поделиться друг с другом в этот момент. And similarly, now when listening to Suniti Didi's feeling towards Gurudev, it is also here happening that Gurudev is thinking of us, as Sunidhi said, we are thinking of him. Where has he been? How was his sleep? You know, did he get late last night? You know, how was it with his family? At the same time, Gurudev will think, how was the Russian class today? What did Sunidhi share? And what were the questions? What did Govinda Mohini say? What did our Radhadas Govinda say? What did the other devotees talk? You know, tell me. And we will ask Gurudev, tell us, how was it in Delhi? You know, what did you experience? И вот этот обмен, он всегда с двух сторон. Так же, как мы сегодня, да, Сунити прекрасно делилась этими чувствами, как Гурудев спал, покушал ли он, да, как его семья, не засиделся ли он вчера, его отпустили ли спать вовремя. Также Гурудев, он думает, как мой русский зум, как Сунити, что она рассказала, как все бхакты, да, что они спрашивали. И мы, когда встретимся, мы будем друг друга расспрашивать об этом. Он об этом, а мы его об этом. So intimacy and closeness and feeling is the key. Here and there. И здесь, и там самое важное, этот ключик, это отношения, и это вот эта близость, интимность. Thank you so much, dear Radhe Radhe. Great, very great words. Сахар. Я с тобой перевожу зум. Ты, кстати, сегодня помнишь, что ты после зума сразу перекачаешь оттуда свой мингук сюда. Да? Да. А ничего, что я Махиня, все слышу. Слово я хотел бы очень, да. Вот у нас на зуме Кундалата, матушка. Потише. И Утхова. Пусть вот так, они... Так, кто вот у нас на зуме? Утхова и Кундалата. Да, и пусть вот они, ну, скажем, да, ну, вот мне как бы такой маленький вопросик, что они думают вот по этому стиху, который мы читали, по лотосным стопам, вот об этой сладости, о кинкаре, пускай вот свои ощущения сейчас, ну, вот матушку Кундалату попросите, и, либо Утхова. Вот они, я, да, рады-рады. Actually, this question is to Kundalata Didi or Utkhava Prabhu.
Can you hear us? Udavaji, Kundalata? Please, Baba. Mata. Не знаю, но вот они без видео сидят, непонятно. Удава Прабу. О, Раде. Удаваджи, this is a question to you from Radha Govinda. Oh my God. Little question, Baba. Sorry. She has the hardest questions. Yeah. С тобой посидеть. Так, вопрос какой? Про лотосные стопы. Что еще раз? Рада забыл микрофон включить. Да, вот о стопах. О стопах Радхики. Ну, вот этот стих, который мы читали, да, именно вот этот аспект сладости. Вот что вот он... Ну, как бы, чтобы он мог сказать вот на данный момент его ощущения, его чувства. Ну, что ему на сердце сейчас ляжет и ложится. Рады. Удаваджи, the question is about this verse 22, about this honey nectar streaming from the lotus feet of Radhika. Your feelings, your sharing your thoughts about this. Please share. Yeah, I'm nothing too sure about this. I find this just beautiful. I have no words. I'm sorry. Удаваджи говорит, что я, говорит, в полном таком оцепенении. У меня даже слов не находятся, потому что очень прекрасный стих, прекрасный стопа. How about you, Baba? А вы, говорит, а вы что чувствуете? Говинда Махитель, скажите, что это не ответ. He's saying that it's not an answer. I'm sorry. Ну, может быть, Удави Прабу просто неудобно разговаривать, раз он без видео, может быть, он где-то находится, то есть тоже его не мучить, может быть. А? Хорошо. А может быть, вот матушка Кундалата, там она весь Zoom нас слушала, я видел. Так она они сидят, они без видео, я вот спрашиваю, она не отвечает. Кундалата, Диди? Ну, кто без видео, просто возможно, что они где-то в дороге слушают или вот в процессе какого-то дела. А можно мне спросить нашего Радхачарана? Его так давно уже не было видно и слышно. Рады, поделиться рады. Чем-нибудь. Рады. Поделиться чем-нибудь. Да. Мои почтения, поклоны всем лотосным стопам, всех преданных, всех Бхакти, Сунити, Рады Говинды, Гопинатхи, Мангаларати, всех преданных, кого я... Знаю, не знаю, Удавы Прабу. Лотосные стопы Шримати Радхи. Ну, у меня сначала я хочу сказать кое-что про Вриндаван, потому что Суните там кое-что сказала. Вриндаван там вот, далеко, но то есть я сейчас просто что какие ассоциации, какие мысли, какие чувства вызвало во мне. Да, с этими с частями, чтобы я переводила. А потом про служение лотосным стопам Шримати Радхи. Радхачаран, firstly, he's paying obeisances to all Vaishnavas, and now he wants to share about to share about Vrindavan, about that Vrindavan, Divya Vrindavan, and then he wants to share his feelings about Lotus Feets of Radhika. Вчера была встреча здесь с гостями, и я сказал, мой Вриндаван там. И одна из гостей удивилась, говорит, ваш дом, ваша родина где-то там далеко, как вы можете так жить? И я задумался над этим. На самом деле мой Вриндаван
Шримати Радика, Кришна, мой Гуру Дев в своем совершенном образе, вся моя Гуру Варга, они сейчас прямо здесь со мной. Ну, хотя бы с той точки зрения, что на алтаре стоят. Они здесь со мной, врач всегда здесь. Это меня снесло потоком чужого сознания, потому что я долго не общался с Ваджатея Бхактами. Меня просто снесло из Раджа. Это возвращение, во врач он всегда рядом. Шримати Радика сказала, Мераман Бриндаван, мой ум Бриндаван, Бриндаван где-то там. Он всегда с нами. Вопрос, я ли там или нет по Бриндавану. Мое сознание где? He's saying that yesterday he was attending some people, some guests, and he said that my homeland, my Vrindavan is somewhere there, like very far away. And this lady, the guest, she was wondering how your like your motherland is so far away. And then it was the point of his meditation that actually Vrindavan is not far away here. Because my Radhika is here and Gurudev is here as a Guru Manjari, at least here in the form of Thakurjis, in the form of Gurudev. And Vrindavan is also here because Radhika is saying that like Moraman Vrindavan, my heart is my Vrindavan. And he's saying that I was far away myself although Vrindavan is here, but I myself was far away from it because I was away from my Sajatiya Sangha. And when I came back in Vrindavan again, who was available all the time, it was here. Yeah. То есть вопрос, где мой Вриндаван? Если я говорю, мой Вриндаван там, я таким образом говорю, я заблудился, я ушел от своего Вриндавана, я ушел от своих Радхи, Мохана, от Гуру Манджари, от всех. Это я ушел, это меня смыло потоком, с потоком другого общения. Есть Сваджатия Санга, а есть Виджатия Санга. Вот Виджатия Санга смыло меня из-за того, что мне не хватило моей духовной практики, не хватило моей силы удержать свое сознание в этом. А Вриндаван всегда со мной. So my Vraj is always with me, but the wrong Sangha, like with a different mood, like Vijatiya Sangha, we have Sajatiya Sangha, like-minded, and Vijatiya, not like-minded. So this not like-minded Sangha, it's like swoosh away me from this consciousness. But actually, Vrindavan is always here. It's always with me, my Radhika and Mohan. А сейчас я хочу немножко сказать по поводу служения лотосным стопам Шримати Радики. Это очень необычная тема. Почему тут опыт нужен? Что значит служение лотосным стопам? Вот мы слушали Вилапаку Суманджали, как Туласи Манджари совершает према-пуджу глазам Шримати Радики, ее взглядом на Мохана, как она каджалам подводит ее глаза. И она думает о том, как в конечном итоге Кришна будет целовать его глаза, и таким образом этот каджал окажется ее на его губах. Вот. И в этом случае она чувствует, что ее пуджа завершилась успехом. Вот служение лотосным стопам не меньше. Столько раз и столько деталей, а моего опыта никакого. Но вот знаете, есть такой интересный момент. С самого начала, как только я начал читать книги Шрилы Прабхупады, когда я смотрел на картинку, вот, Кришна изображен. Я смотрел на стопы Кришны. Мое сердце начинало проникать какая-то сладость. Я не понимал, что это такое. Я начинаю щипать, я ничего не знаю, но я чувствую, мое сердце охватывает такие чувства. Чем больше смотрю, тем больше я чувствую, что я схожу с ума. Я просто прекращал смотреть, потому что я не знал, что со мной будет. Radha Charan, he is saying that about now he wants to share about serving to lotus feet of Radhika, and he's saying that it's very, very deep subject and very intimate. And in this case, he is remembering how Tulasi in Vilapaku Sumanjali, how he is doing her prema puja to eyes of Radhika, how she is putting kajal, and she knows that this paraphernalia, this kajal, will be
this service will be completed when this kajal will be printed on the lips of Krishna. So the service of lotus feet is not less than the service of her lotus eyes, her sidelong glances full of love and passion towards Mohan. And also he's remembering how he first time he opened Srila Prabhupada's books, where there was some pictures of Krishna, and he was gazing at this lotus feet of Krishna. And although he did not anything that time, but he was gazing, and some sweetness came, some craziness came, and she was shut down the book, because he felt that he will be crazy, he will be mad if he will see more long. Yeah, longer. I can feel how it's increasing. I little bit more, I become crazy completely. I was afraid. I couldn't ask anyone. I was alone in this time. Я, говорит, тогда был один, мне даже не у кого было спросить, нормальные мои чувства или нет, но я чувствовала, что эти чувства, они настолько интенсифицируются, да, глядя просто на стопы, что я как будто вот могу сойти с ума, то есть что-то странное происходит, а спросить не у кого. Когда Шрила Гурудев дал мне имя, Радхачаран Даса, он объяснил, почему он дал такое, не просто Даса, говорит, чтобы ты был сам внизу. На самом деле это было... Это было немножко так с юмором, смешно, потому что я расскажу. В момент посвящения, когда он дал мне имя, пронесил Радхачаран, и должен уже сказать «Дас». В этот момент я вспомнил в списке нашей парампоры, нашего духовного учителя, в конце везде написано «Госвами». Подумал, неужели сейчас скажет «Госвами»? Круто! А он говорит, нет, «Дас» мало. А «Дас», а ну «Дас». Radhacharan, he's saying how Gurudev gave him his new name. He said that you will be, very slowly he was saying, you will be Radhacharan Das. And then he gave this extra Anudas, because he said that he wants him to be like lower. Because when Gurudev was giving this name, Radhacharan, he was seeing this paper where it was a list of the guru, and the last one, like, and the every name was like Goswami. And when Gurudev was given the name, so Radhacharan in his mind, he thought, probably he will say now Goswami, oh, it will be very nice, like, cool. But Gurudev, he was like thinking for a moment and said, you will be Anudas, like the lowest. Let's go. Das not a lot, not enough for you. You will be das, no das. Он сказал, для тебя, говорит, дас, это слишком мало, ты будешь дас, оно дас. То есть, еще... Он еще добавил, сказал, знаешь почему? Потому что тот, кто дас, оно дас, вся сладость стекает с собственных стоп. Ты будешь весь нектарий. He also added, Gurudev also added that you will be das, оно дас, because all the sweetness will flow towards the lowest. So you will get all the sweetness. Я начал с того, что созерцая лотосные стопы Кришны, столько сладости. Сколько же сладости, я не знаю, но сколько сладости там у стопщей матери Радики. Вся Махабхава, все там. Там ее служанки, все, весь нектар. Это мое будущее, моя, так сказать, перспектива. So now, when he's remembering how he was gazing, how he was meditating on the lotus feet of Krishna and how much craziness he get from this, now he cannot remember, even now he cannot imagine how much more sweetness Radhika's lotus feet has inside, all Mahabhava, all Dasis, everything. And he's saying that it is his perspective in his spiritual life to realize this sweetness. Есть одна харикатха, которую я там во Вриндаване рассказал Шри Гурудеву, потому что мне хотелось проверить правильность понимания. Это был мой вопрос в течение многих лет, когда мы приходили во время парикрамы в Белван, во Вриндаване, на другой стороне. Садхеши Гата находится в Белван. Это место, где Лакшмидеви совершают аскезы, чтобы попасть в Танец Раса.
And when he was in Vrindavan, he was saying to Gurudev one of his Harikatha he used to tell many years. Yes, retell this Harikatha, and he wanted to share with Gurudev in order to see whether it's true or not, like, not how to say, whether he's right or not. So he was retelling this Harikatha about what is happening in Belvan, where Lakshmi Devi is making her austerities. Каждый год, когда мы туда приходили, у меня возникал один и тот же вопрос. Какой Бхагаватам Нагапат не говорят, когда Кришна танцевал на головах змея Кали, и они увидели, что сознание Кали изменилось, и он предался Кришне. Они стали молиться за него, Кришне, и говорить, как это удивительно. Ну, это одна из молитв, как удивительно. Наш муж не совершал никаких аскез, он не совершал никакой садханы, но он получил такую милость, которую не может получить даже Лакшми Деви. А Нагапат не ходили в гости к Лакшми Деви. Это недалеко от того места, Калиграда, и Белван же рядом. Они ходили к ней в гости, они с ней были знакомы. И они говорят, то, о чем мечтает Лакшми Деви, Калинага получил ни за что. Вот так вот. Он не совершал никаких аскез, никакой садханы. И у меня возник вопрос. Так что же за милость получил Калинага? Ведь Лакшми-то, он получил пыль со стоп Кришны. Нагу, Кришна танцевал. А Лакшми-то молится не о пыли со стоп Кришны, она там молится о том, чтобы попасть в саньсараса. Я вот тут вижу, что не стыкуется. Не стыкуется, потому что Лакшми она должна была точно получить, да? Потому что она просила больше. Калинага. Калинага получил пыль со стоп. Это одно. А она хочет попасть в саньсараса. Это другое. А Нагапатни говорят, что он получил то, что она хочет. В этом не стыкуется. Я не мог состыковать пыль со стоп и саньсараса. Ага, окей. Так, сейчас надо перевести. And he was saying his Harikatha to Gurudev to confirm, to get the answer to his question, which he used to have like for many years. And the question was like this. In Belvan, Lakshmi Devi is making austerities in order to go to Rasa dance. And not so far from this place, there is Kaliya Ghat, where the snake Kaliya got the mercy of Krishna when Krishna was dancing on his head. While this dancing, his state of mind changed, and the wives of Kaliya Nag, they were praying to Krishna, like, oh, Krishna, our husband, he didn't do any austerity, completely evil snake, but due to your lotus dust from your lotus feet, he changed completely and he got all the mercy. And of this mercy, Lakshmi Devi is desiring the same mercy, but she cannot get this. So the question of Radha Charan was, why? Why Nagapatni telling what she means Lakshmi couldn't receive same mercy? Kalinaga received dust from the Krishna's lotus feet, but she doesn't want it. She wants to go to Rasa dance. I found this contradiction. This one was my question. And I ask several Vaishnavas, I ask Srila Madhava Maharaj, for example, ask about this, and he told, you know, you doesn't understand what does it mean, the dust from the lotus feet of Krishna. By this reason, you could not appreciate this. And then I came to Achyutalal Bhattaji and also started to discuss his question in this cycle of Vaishnavas. And one detail came, actually, it's ancient ritual that lady, girl who wants make connection with young man in Madhurya,
she doing one ritual. She putting his feet on her breast. And she's telling, you my Natva. You my Natva. And she Mati Radhika wants to do this. When first time Krishna play flute and call her for rasa dance, she had desire for come to rasa dance, but he couldn't. He was get so great desire, she lost consciousness. And Purnamasi brought Krishna to him. And Krishna, she asked for Krishna, do you know this girl? He told, yes. You know, you must help her. And he asked how. And they just took his feet and put on her breast. It was only way how they can revive her. Because it was desire. First, this ritual must be happened. You my Natha. Your feet and my heart. And in this connection, no possible come to rasa dance without this. It's not receiving the dust from lotus feet of Krishna on her. Oh, Jai. This is Nagapati telling, I couldn't connect this. How it connected? And the amazing thing is, after this, when Srimati Radhika received this dust from her, from Krishna's lotus feet, these powders of this charnareno from her breast come to the grass, and local girls, I forget this. Pulinda. Pulinda girls. They found, and they understood how so many fortune in this dust, and they started to do like this. And Srimati Radhika, in the same time, she in her internal vision see this Pulinda girls, how they doing this, and she's thinking, oh, they so fortune. When I will be fortune like that, then. Rade, rade. This is not Ruskom. I'm telling you this because it's about sweetness in charan. What's the sweetness in charan? На русском нужно теперь то же самое. Просто вы сами переведите вот про Мадху Махараджа Чута Лал, чтобы я не переиначил. Я просил Шрила Мадху Махараджа, а как это понять, как разрешить это противоречие, что Лакшми молится о том, чтобы пойти в танец раса, а Нагапатни говорят, что это милость, которая нам молится, это путь со стоп Кришны. Это же не стыкуется. Вот. И я спросил Шамада Махараджа, Шамада Махарадж сказал, ты не ценишь пояс лотосных стоп Кришны, ты не знаешь, в чем я останусь, поэтому не понимаешь. Все, ответ закончился. Я пошел в группу Читалал Баттаджи и там спросил Вайшнава, что это означает. И мне раскрыли такую деталь. Есть древний ритуал, как девушка принимает своего возлюбленного. Она прижимает его стопы к своей груди, к своему сердцу, говорит, ты мой Натха. Вот. Так завязываются их отношения. И однажды, когда Кришна первый раз не выдержал и заиграл на своей флейте, это Доша Радея, танца раз, и заиграл на флейте, он позвал Радху, и она побежала к нему навстречу, как и другие гопи. Но она не добежала. Чувства были настолько сильные, что она вошла в антаранга состояние, то есть она внешне упала без сознания. И она так оставалась в этом состоянии, пока Пурнамаси не привела Кришну и сказала, ты знаешь эту девушку? Он сказал, да. Ей нужно помочь. И только одно может помочь. Пыль с твоих стоп. И он находился в таком состоянии, он со стороны, с одной стороны хотел помочь, а с другой стороны стеснялся. И они взяли просто его стопу и поставили ей на сердце. Вот. Это оживило Шримати Радхику, потому что она хотела, чтобы он их принял, чтобы он стал ее Натхой. Вот. И это связало у меня вот это противоречие, убрало. Каким образом, как это? Лакшми хочет войти в танец раса, а в танец раса могут только возлюбленные Кришны войти. А с другой стороны, пыль на головах змея Кали. Как это связать? А вот так. Особая сладость. И Мадам Махарадж, он хитрый. Он сказал, ты просто не понимаешь ценность пыли со стоп Кришны. Но ничего ни разу не рассказал. Вот. Оказывается, вот так связано. А и что Гурудев сказал? Когда я это рассказал, там был в это время Гуранга Судара и Шрила Гурудев был, Шрила Садхана Махарадж. Они заулыбались, они были очень рады, сказали, о, так вот, оказывается, у них тоже такой вопрос был. And he's saying that when he was retelling this Харикатха,
his question about how why Lakshmi Devi, why Nagapatni is saying that Kalyanak got this food dust, which Lakshmi Devi is also want to receive. So when he was retelling this answer of Achyuta Lal Bhatta Goswamiji Vaishnavas, Vaishnava cycle. So that time with Gurudev was Gauranga Sundara, and they were completely happy that they say that it's yes, they also had this question and they got the answer now. Это просто маленький пример того, о какой сладости стоп идет речь. Но это в данном случае о сладости стоп Кришны. Вот. Это тоже лотосные стопы Шримати Радики имеют свои истории. Все, и они также точно дороги для Кришны. Кришна тоже хочет же служить лотосным стопам Шримати Радики. Я просто не знаю этого. Я не могу рассказать. Вы меня спросили, я поделился тем, что есть. Будет Манджари Бала, я смогу это поделиться такими историями. Сейчас могу поделиться только этим, извините. And he's saying that unfortunately now he has only stories about the sweetness of Krishna feet, but his great desire to have such an experience of sweetness of Radhika's feet, because Krishna, this owner of this completely sweet feet, he is eager to serve Radhika's feet. Спасибо. Ну что, заканчиваем? So the end of the class. See you in Croatian.